Дикая кошка из дремучих тропических лесов Юго-Восточной Азии. Красавец, дымчатый леопард. Идеальная физиология обеспечила ему комфортное существование на деревьях. У него мощные лапы, длинный хвост, а строение лодыжек позволяет спускаться с дерева головой вперед и даже повиснуть на ветке, зацепившись только задними лапами, чтобы передние могли свободно схватить добычу. Он может открывать свои челюсти шире, чем любая другая кошка. У него самые длинные клыки среди кошачьих по отношению к размерам тела, поэтому дымчатого леопарда часто называют современным саблезубым. Он умеет не только рычать, но и фыркать, мурлыкать и мяукать.